Спасибо большое. Я могу, значит, два предложения сказать. Вернее, очень коротких. Если вы на стриме, хочу сказать, что Это Путин. Это не стрим, но идет запись, будет возможность. А, ну, я более. просто вставлю. Может вы сделаете очень короткий шорт: Путин хуйло, слава Украине. Больше мне сказать нечего. Спасибо большое. А откуда вы? Из Германии. Понятно. Здоровья вам, близким вашим, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. 90 миллиардов выплатим с огромным удовольствием. Спасибо. А надо будет, додавим да, наших, будем дальше платить. Сколько надо, столько дадим. Дай Боже. Давите. Тут Давите самое главное, жизнь. чтобы, да. так сказать, человеческие жизни поменьше, так сказать, да, поменьше очень было бесплатно. людей. В общем, был, по-моему... Ваш стрим, может быть, ошибаюсь. Очень тяжелый стрим про Марка был. Я прям а, сильно да. Да. Поэтому, если какая-то есть возможность передать его, ему соболезнования от нормальных жителей рулетки из Германии, как-то сделайте это. Скажите, что и в Германии его смотрели с не меньшим удовольствием, чем его смотрели в Украине. Интеллигентнейший человек, Прекрасный человек, на вид просто, знаете, вот когда-то раньше аристократов писали картины, вот он такой был, вот он был, он был такой весь, благородный вид у него был такой, знаете, ну, не описать. И вдруг это... Ну, это а? все на их... Это все на, на совести и на руках вот этих гадов. Ведь он умер -то, только из-за них. Он бы жил и жил еще, здоровый, молодой мужчина. 73 года, чем речь? 63. Не 73, 63. 63. Года. 63. Да. Мы убегает. с ним очень дружили. Угу. И он, я относился к нему с очень большим уважением. И мне ну, очень нравилось то, что Марк действительно интеллектуал. Он был, и я, это слово вспомнил он, сейчас, он выскочило, он был аристократом, настоящий украинский аристократ, знаете, такая вот голубая кровь в хорошем смысле этого слова. Культурный, высокоинтеллигентный, речь превосходная. Я вот сам как бы, ну, вот подбираю слова с вами, говорю не потому, что у меня русский не родной, а потому что... У меня может украинский русский. Да, но... Но я подбираю слова. У него речь лилась, как я не знаю, как будто бы он готовился всегда к этому. Хотя я понимаю, что к, к, к стримам невозможно готовиться. Придет к тебе любое быдло, с ним же надо как-то общаться. И у него это на таком уровне получалось, который, извините, я редко у кого из его коллег ваших наблюдал. Он был на очень высоком уровне. И аргументации, а главное культурой, красотой речи. И то, что его вывести из себя вообще никак. Простите. Вы, что ничего, пытался. вы совершенно правы. Марк действительно интеллектуал с большой буквы, и я в этом плане относился к нему, и отношу, ну, как продолжаю относиться, как память к нему с большим уважением, вот. И он тоже хорошо относился ко мне. Спасибо вам за вашу работу, за то, что у вас хватает еще в это время силы и мужества выходить и работать. Знаете, иногда у нас уже руки опускаются, честно говоря, смотришь на это все. То, что сейчас в Одессе творится, как люди живут просто, это же, ну, это за гранью добра и зла, это 21 век, и это за гранью добра и зла. Я бы понимал, я бы хотя бы это мог объяснить, если, извините, как я не нацик какой-то, но где-то в Сомали, и то в какой-то Африке, там племена между собой были, вот, выясняли. Это люди, которых я многих знал лично. Я не могу понять, что, что, что как, как с ними эта беда случилась. Как можно было у них в голове вывернуть все наизнанку, и он на голубом глазу говорит вещи, которые сам не верит, но он их бубанит, как будто ему... Может, их там правда отравить чем-то Ну, не знаю, не бывает. Я прошу прощения, я когда-то задавал себе вопрос, а как население в Германии, к сожалению, во времена Гитлера поддерживало Холокост? Ну вот реально же простой, простые немцы, ведь реально же оправдывали и поддерживали Холокост. И вот сейчас, к сожалению, мы видим этот эксперимент, просто натурный, к сожалению, эксперимент. Уже не с Берлинским, а с Кремлевским, ну не с австрийским, а с кремлевским фюрером. Я хочу только вам немножко здесь не то, что возразить, а как бы свою. Uh, я мысль знаю, нести. что вы скажете, но слушаю сегодня... вас внимательно. Нет, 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 вы не знаете. Сегодня различие между uh, uh, тем, что было в фашистской Германии Холокостом, и сегодня этот Холокост по отношению к украинцам принципиальную разницу. Тогда кто-то мог сказать: а я не знал. Да. Ну, я я, я именно я это. Я слышал, и... что вроде где-то что-то есть. Да, я вроде слышал. Но мы никак. Я, я таких много. Ну сегодня мне такие говорили даже. Но мы как бы и не знали, где-то. Ну откуда? Сегодня вот так бери кнопочку, нажми и при желании. И это же не война на иностранном языке. Это, это война над, над твоим родным языком. Ты можешь все узнать за, за минуту. И включить мозг. И, и если ты не можешь сам разобраться, запроси этот чертов чат ГПТ, ГПТ, я не знаю, в Википедию влезть, если у тебя мозгов не хватает. Нет, это, это вот сегодня, ведь информация это значит, что что-то с мозгами. Там они хотя бы могли отмазаться. Хотя тоже в это не верю. Знали они и прекрасно знали. Вы знаете, по-моему, какую-то немецкую женщину спросили, знала ли она про концлагерь, который находился рядом с их небольшим городком немецким. Mm -hmm. И она говорит, нет, говорит, я не знала этого. Ну, это уже, конечно же, уже после 45-го года, ну или в 45-м году или после 45-го mm -hmm. года. А ей же говорят, ну вот же трубы крематория, вы не понимали, mm -hmm. что это? Она говорит, а мы туда не смотрели. Вот точно так же природа, та же самая, что а мы это в интернетах, в интернетах, на ютубах не смотрели. То есть они, немецкое население, оно знало, куда надо смотреть. Что вот сюда смотреть не надо. Сейчас мне очень интересная одна история, если вы позволите, я вам расскажу. Вы ее потом вырежете, раз стрима нет. Но а мне может, кажется, не надо, мало... а может не надо вырезать или вырезать? Нет, нет, это на ваш вкус, может она просто не пойдет как неинтересно. Я Но думаю, что очень... если вы расскажете, это будет интересно. Нет, почему? Я думаю, так что да, потому что про это очень мало кто знает, вернее, почти никто. Я даже с историками разговариваю, они это не знают. Вы касается чуть-чуть бандеры, которые очень любят наши братья. Я был в Заксенхаузене, я был там два раза. У меня там родственник же, мой брат двоюродный в этом городе, где находится этот лагерь, Захсенхаузен. Заксенхаузен, вы знаете, где сидел Бандер. Я вам напишу эту чуть-чуть экскурсию туда. И ты идешь к этому лагерю, это такая как бы аллея, шириной метров пять, там очень много людей идет в эту сторону, в этот Заксенхаузен, ну, там же огромный лагерь, там он же уникальный в некотором случае. Да, я, про это можно прочитать. А что я расскажу, нигде не читать, не прочитайте. И ты идешь с левой стороны стена, за которой находится лагерь, а с правой стороны колючая проволока. И за колючей проволокой казармы стоят. Они отремонтированы, но видно, что они старые. И огромная куча полицейских, которые бегают туда-сюда, ходят, чего-то какие-то команды раздают, какие-то построения, даже собаки гавкают. И я себе такое иду и думаю, Ребят, вы извините, ну мат, тут надо охуели, что ли? Вы не могли найти место для полицейских где-то? Это вот получается, как бы сегодня вы, вы как бы этот, что ли, поддерживаете эту, эту историю с Заксенхаузем, с этим концентрационным лагерем, мы концент называем, с этим конц концлагерем? Что это за соседство? Тут и так ты идешь напряженный весь, а тут еще вот, это, вот эти полиция, идешь идешь, ты идешь дальше, это а метров сто до идти и стоит большой стенд, на котором на английском и на немецком языке написано следующее. А люди все шли какие-то, ну, оглядывались, это же очень неприятно было, знаете, это немецкая речь, особенно для иностранцев, концентрационный лагерь, это все как-то связано между собой, и ты не понимаешь, что вы делаете, зачем. И там стоит стенд, и там написано следующее. Я грубо так и очень коротко перескажу. Уважаемые значит, господа, там посетители, вы Наверное, шокированы тем, что вы находитесь в таком месте, и тут вы видите огромное количество полицейских. Так вот, мы это сделали специально. Это полицейская школа, самая главная полицейская школа Берлина. Здесь учим мы студентов. И мы специально разместили эту школу для того, чтобы наши студенты, будущие полицейские, каждый Божий день видели, к чему может привести. То, что если не будут соблюдаться права человека, если мы будем устраивать нацизм и так далее, и тому подобное. То есть они специально сделали, вот чтобы каждый день каждый студент, который будет полицейский, думал про это, знал, к чему может это все привести. Шикарно. Вы можете этот стенд с текстом найти в интернете. Я очень долго искал, я себе сделал фотографию, но она у меня в телефоне. Но он есть, этот текст в интернете, одно из фото, и перевести. И общем, у меня, мне эта история просто до мурашек. Знаете, Не знаю, ну, Понятно. может, неинтересно. Нет, наоборот, я считаю, что очень интересно. А, кстати, про Бандеру, там ничего нет в лагере. Представляете? Зато лагерь страшный, очень страшный. Один из лагерей, я не знаю, есть ли другой лагерь, но в, в этом лагере делали опыты над э, детьми. Ну, медицинские, медицинские, опыты, медицинские вот, эксперименты. Я был там туда уходить невозможно совершенно, поэтому они это сделали очень так, только фотографии, никаких там ничего, так сказать, нахмахан, есть такое слово немецкое, не знаю. В общем, вот ничего не воспроизведено, как было. Они только развесили, мест, но показали вот комната и там фотографии. Если ты в барак смотришь, да, то ты видишь, как люди там располагались, ты видишь, как они, знаете, страшные вещи, как люди ходили в туалет, например. Как люди умывались, например, заключенные. Вот ты видишь, этот чан огромный. И там написано все, как это происходило. Как ну, там топили даже людей в туалетах. Ну, в общем, это страшные вещи. Но это про другое. Про Бандеру искал, думаю, ну надо же. Выступлю потом в рулетке, может, расскажу. -то. И упоминание почему. Хотя сидел он там два года почти. Вот Извините. когда рухнет путинский режим, обязательно mm -hmm. нужно, чтобы уже красные концлагеря показывали посетителям... В России. Вы не беспокойтесь, мы все смотрим здесь. Я живу в Германии 30 лет. У меня нет русского общения, кроме моей семьи, и то она уже никто почти не говорит на русском языке. И на работе я не говорю по-русски никогда. Я общаюсь только с немцами. Тут нет двух мнений: вот это пропаганда, все, что немцы сомневаются, там, немцы как-то не знают, там, немцы такие, немцы всякие. Это все вот идет, это, это, это все пена и дерьмо. Здесь нормальные люди, они видят, ну, все в прямом эфире. О чем можно спорить? Мы включили, ребята, телевизор в 4 утра и смотрим, как эта вся орда идет на Киев, как летит ракета, попадает в телецентр, как высаживают десант. Все снималось и все же показывалось. Вы с чем спорите, люди? Вы что, вообще мозгами? У меня, кроме мата, в таких случаях вообще нерв не хватает. Ну вот вы знаете, очень необходимо, чтобы и Германия и Европа просыпалась, и э, вооружение, и вкладывали деньги в дроны, э, в защиту, в противопехотные мины, э, анализировали, как идет ход боевых действий сейчас, как действует сейчас Россия, потому что это же безопасность Европы, ведь э, ну Путин будет, если не получит сейчас должного отпора. Он же будет дальше раскручивать, как Гитлер, вот эту спираль этой войны. Вот что все Да, Про это у нас у нас самое главное, что про это говорит Мерц. Он, он, он не делает никаких, знаете, там дипломатию какую-то не играет. Он говорит прямым, прямым текстом: говорит, мы же следующие ребята. Он просто говорит, в этом плане. С другой стороны, конечно. К нему идет претензия, почему не дали Таурус, да? Да, именно я как раз хотел об этом сказать. Я не хотел вам вас перебивать. У меня первый вопрос был про Таурус, конечно же. И я вам отвечаю прекрасно. Он ответил на него. Он сказал: я публично это не обсуждаю. А так дальше думайте, что хотите. Дали? Не дали? А может дали? Может мы не знаем. Но он так посмотрел на этих, кто его спросил сразу, он сказал. Это вопрос не для публичного э, рассказа. Понятно. Очень ну, много делается из того, что будет то, что... Мы смотрим по нашему по выделению помощи. В этом году рекордная помощь, еще больше на 2,5 миллиарда денег, чем в прошлом году. 11,5 миллиардов ⁇ это дополнительных денег к тем, что 90 миллиардов, которые сейчас Украина получает от Европейского союза, 11,5 миллиардов миллиардов экстра пойдет от Германии. Вот. Тут очень важно, чтобы сейчас Германия выделила деньги на свою безопасность, на производство дронов, и тут же мы бы наши военные испытывали бы это все на практике. Очень плохо, кстати. Ну, в, общем, под, под, в общем, ну, сейчас скажу, вот эта история с коррупцией, конечно, она сильно под, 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 не повредила. Ну, тут нельзя повредить. Ну, как бы, ну, да, но ну, ну, это как я иду в обуви, обувь, обувь проходилась, так что мне теперь, ноги мне обрубить, что ли? Ну, ну, такое грубое сравнение. Но все равно это неприятная история с Миндичем, со всей это этой... Это просто омерзительная ситуация. И... Знаете, не, не то, что труднее стало людям объяснять, это никто и не спрашивает. Но это как бы, знаете, ну, ну пересолили суп, но ну, ну, все равно же кушать то надо. Все понимают, но ну, нельзя не, не давать деньги. Ну, ну, у нас отморозки только считают, что пусть Украину Путин заберет себе, а мы тогда с, с Путина поцелуем его в, этот, в лобок. или куда-нибудь. Ну, есть такая партия одна, она прикормленная. Я понимаю. Но опять же, это, да, альтернатива. Но ее бояться вообще нельзя. Она для вас. Нет, вы просто не ну, долго рассказываете. Но тут такое устройство парламента, в котором они еще лет 70 будут пытаться получить голоса, чтобы от них что-то влияло, ну, если в этом ты. Кстати, не знаю у кого, и у нас или у вас это было, я путаю всегда. Интересное сравнение. Российская армия за 25 год прошла такое расстояние, которое улитка за тот же год проходит больше. Ну да. Если запустить российскую армию и улитку, то улитка проползет больше за год, чем российская армия отхватила территорию. Но Путин своему населению объясняет, что это просто российская армия. Действует, как он говорит, хирургически, аккуратненько, с улыбкой. Да, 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 а да, это да, все, да. так сказать, пехотные да, мясные да, штурмы. 50-60 тысяч каждый год, каждый месяц призываем. Ну, тут у него, ну, у него вообще там много чего в голове не сходится, так удивляться не стоит. Я понял. Я думаю, да. что пройдет время, необходимы фильмы на эту тему. Какая-то была подлая мерзкая да. и к, да. это реально кгбшная да. война вот тогда это сс реально сссд ну война сс mm -hmm. которая уже так сказать которому подключили вермахт а вот да. это вот реально война кгб ой ну ладно как говорится в сортах говна не разбираюсь Извини. совершенно верно Мне не не интересуюсь и Я... долго не буду интересоваться еще а вас, вы, кстати, не обратили внимания, наверняка ведь обратили. Вот когда у него была прямая линия, ну, естественно, никто не смотрел, но повыдергивали оттуда. И там был у него один вопрос, но ну, явно провокатор задал какой-то, якобы из Днепропетровска, пишет. А, я знаю, о чем да. вы говорите, да. Слушайте, эта тварь. Зная, что это ну, явно провокация. Но ну, Днепропетров, ну, ни один Днепропетровский напишет, Днепропетровский, Днепро уже, у людей уже рот не выговаривает это слово. И это мразь, это хуйло чертово. Оно взялось на это отвечать, понимаете, это, ну, успокаивать, там что-то объяснять. Рассказать. Он, по-моему, он... По он ну, да, ну, так это же был спектакль подготовленный, они же за да, день до нет. этого готовили уже это. Он знал, что будет и этот это... вопрос. Же не заставляли на все подряд вопросы отвечать. Но ты же видишь, что это дерьмо, что Но тебя выполоскают, ну все выполоскают, а возьмут морда и будут в это дерьмо тыкать. Но оно ж не может, ему же охота, знаете, вот как бы... Так это а же спектакль им... для российского Молодец. населения, да. и подавляющее большинство российского населения это схавало. И им да. это понравилось. Ох, какой у нас... Так сказать диктатор герои мы да мы герои. можем и Ну, конечно можете Слушайте, миллион уже убили че ну, убейте еще миллион давайте а чего? вы же братья да. только так же, же надо ж причем прямо... самому российскому если так можно выразиться народу населению российскому населению эта война нафиг не нужна а вот тут я с вами не согласен пол триллиона долларов убухала а Россия. Он Сыктывкаром, он кроме как коровья, хвост крутить, он ничего не делал. Вы были давно в России? Вообще никогда не был. А был очень-очень очень давно, в 92-м 92 году. В Воронежской говорю. У меня с Владимирской области жена из, из города Мурома, но мы ездили к родственникам в дальние деревни. Так вот, я вам расскажу ситуацию. Правда, это было давно, до войны, конечно, еще. И вот ты заезжаешь в какой-то то, что называется у них ПГТ, поселок городского типа. Там живет 20-30 человек. Там было предприятие, которое выпускало какую-то херню, какую-то фанеру, допустим, или что-нибудь выпускало. Оно благополучно сдохло еще при советской власти. А они, вот этим людям, эти предприятия понастроило дома. Бараки. Это уже ну, тип барачного типа, да. Двухэтажные дома, якобы с удобствами когда-то были. Потом предприятие сдохло. Конечно, никакие дома не обслуживаются, работы нет. И вот этот весь, вот этот весь мусор, пьяни и наркоманы, они повылазят, они живут за счет пособий и бабушкиных пенсий. И тут приходит Путин и говорит, хочешь 2000 долларов в месяц? О чем вы говорите? Они, они с удовольствием идут так на войну. Я же говорю, что потрачены пол триллиона долларов, которые можно было бы пустить в медицину, Ого. в образование, Значит, в инфраструктуру, в науку, в исследовании космоса, в биологию. Но это не путь, конечно же, путинской России. Нет, это, и не, это им не надо. Им нравится заработать 2000 долларов, получить ладу. В конце концов, жена любого сплавит туда. Вот это вот чмо сидит, дома жрет, водку воняет, не моется. А тут такая возможность, там, пельмени пачку. И еще и герой. Это самое. Ну, парту, да, парту, еще, парту в школу. И, еще и, и герой. И, и все. И вот эти вот жители, вот этих. Я вот не вижу, что там аспечили Ленинградцы воевали, или как бы там какого-нибудь показывают. Же, я иногда смотрю интервью. Ну, вот по парень, который, знаете, ведет у вас. Золкин. Сплитный, или быть, Дмитро апостол. Ну, ну, которые может, Я считаю, с пленными русскими. отбросы какие-то сидят. Ведь он отбирает тех, которые хотя бы говорить могут. Ну, это да. Это я так понимаю, чтобы они хотя бы два предложения могли связать. Он отбирает уже из всего этого дерьма хотя бы что-то говорящее, остальное что-то вообще там... Учить. Ну, там разные, я так понимаю? Хорошо. Но, вот у них нет нормасов Москвы, чтобы они берут вот с глубинки, где действительно mm -hmm. они. Будут. Хорошо, спасибо большое. Здоровья вам, знаем. близким вашим. Спасибо вам. Ой, вам, ну, здоровья во второй очередь, а в первую очередь победы. Потому что будет победа, будет все, а не будет победы, то и здоровья уже никому не надо. А у нас победа это наша и ваша победа. Мы будем делать все, что можем, и делаем. Стараемся как-то поддержать. Херсонец сам, если что, привет. Если херсонцы смотрят, мы с вами. Как только чуть-чуть меньше опасно будет, я поеду. Мои жители моей деревни собрали вам 2500 евро. Зная, что я езжу в Украину как волонтер. И я их хочу отвезти в Херсон. Поэтому надеюсь, что как только перестанут охоту на людей, поеду, отвезу вам деньги. Спасибо, херсонцы, что вы есть. Если вы, конечно, тут смотрите. Понятно. Или Хорошо. Спасибо большое. Угу. Спасибо. До свидания. Всего хорошего. Удачи вам. Дай бог.